ФМ, я бы в гости пришел к вам с салом, я бы даже купил камю, но меня приглашают мало, потому что я много пью. И хотя меня любят дети, хоть я сам-то их не люблю, но боятся меня соседи, потому что я в ваннах сплю. А бывает, я сплю в клозетах, и такое ведь может быть. То не только соседи, дети меня перестают любить, и когда я умру до смерти, несите вы мне венков и прибейте доску в клозете. Здесь вполне когда кочетков. Прощаюсь, зеленый змей, и сигаретный сизый дым, теперь я стал умней. Я не читал вам молодым, пугающим с утра, и кот, и бледный унитаз, за этот стыд и срам. Мне непутевых жалко вас. Я как Тургенев бросил пить, курить, как Чехов завязал. Что об этом говорить, я этим все уже сказал. Я буду трезвый, как Маршак, здоровый, как Аристофан, и сделать этот белый шаг давным-давно. Пора бы вам походкой легкою пройдусь по улице Арбат, вдыхая легкими сосисок дивный аромат. Пусть девки резвые моей девятся красоте, а вы не трезвые сидите и завидуете. Ведь будут все меня любить, как Байрона любили все. Сегодня бросил я курить, не пил сегодня совсем. Румяни Бальмонта в гробе, как Мирабо, подскажешь ты. Ты не куда там Мирабе, да моей трезвой красоты. Эх, люди бедные, за вами гонятся всю жизнь. Привычки вредные, как и геморрой, и коммунизм. Да ладно, Бог простит, чего по жизни унывать. За эти глупости куда приятнее выпивать. Наверное, скоро про меня напишут повесть или стих, как я на водку променял то, что без водки не достиг. Какой я, в принципе, орел, в гармонии душа и плоть. Я силу воли поборол, а ее трудно побороть. Хотя, возможно, побороть. А почему не побороть?